второй, дорога под ногами, небо над головой. Двигаюсь уверенно, как стрелки на часах. Откуда не скажу, а куда не знаю сам. Я выкинул обратный билет, все мосты сжег, времени на отдых нет. Мне не нужен пит-стоп, чтоб найти иголку, сначала нужно найти исток. Меня легко сбить с толку, но трудно сбить с ног. Не жди, а я буду на рассвете. Пусть волосы мне развивает непопутный ветер. В этом сером городе я бодр, свеж и светел. Вижу цель, вижу преграды, а как их не заметить? Сумбурные толпы людей, столько пар ног, столько путей, бесцельно блуждающих в этой плоскости дней. Я точно такой же,